Магазины с теплой назвой «Семья» представить нам сегодня керующий мережью Олег Володимирович Ждан. Добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите детальнее еще про Вашу крамницу. Магазины «Семья» сеть, как таковая, возникла порядка 10 лет назад. Соответственно, она начала возникать, как весь бизнес малый и средний. Сначала это был один магазин, потом больше, больше. Сеть является развивающейся и позиционирует себя в формате магазинов дома. И на сегодняшний день она состоит, сеть состоит из 11 торговых точек разного формата. Чему вы вы решили взять участие в проекте «Купы Запорезки»? Чем вас, он вас привабов? Определенные люди, предприниматели, которые являются производителями товаров продовольственных на наши местные, наконец объединились в какую-то организацию, которая ставит целью, скажем так, принцип «помоги себе сам». Их желание решить свои проблемы и проблемы населения нашей области, города в первую очередь, составляет ту часть, которая меня, в принципе, привлекла. И в столь тяжелое время развитие своего производителя местного приводит к увеличению рабочих мест для ваших друзей, родственников и знакомых, которые Существуют рядом с вами живут, а не поддержка производителей то ли вообще заграничных, то ли живущих в других областях. Мы не имеем против ничего, конечно, украинского и другим областям надо развиваться. Но давайте сначала решим проблемы свои. Тут расставим, приоритеты, да, так? расставим приоритеты. А потом будем помогать остальным. Сейчас это происходит несколько иначе, потому что зашли в город очень много сетей, которые являются сетями других областей. Покупая в них, мы обеспечиваем эти области. Скажем так, оборотом дініжної маси робочими місцями містами і так далі. А в одній з наших нещодавніх програм ми вже звертали вашу увагу на те, що саме місцеві крамниці і мережі магазинів підтримують місцевого виробника і надають йому найбільш зручні і комфортні умови для співпраці. Приємно отримати наразі підтвердження від представника торгівлі. А в чому саме полягає ваша участь в цьому проекті? На самом всі магазини, які працюють в городі заключенням і нагородні, у тимінно нашого формата городського. Местных э сетей и не сетей. Они в принципе торгуют нашими местными производителями, но, но обязательно у них присутствуют и иногородние производители. Для того, чтобы лучше преподнести наших производителей э покупателю, мы берем участие. Во-первых, на магазинах будет обязательно на всех находиться логотип. В виде логотипов э «Обирай свои, за запорийские». Вот, э, плакаты соответствующие показывают, что в этом магазине это происходит И обязательно на полках будут выделены товары определенными ценниками, указателями Что вот это вот именно те производители, которые наши И будет человеку дан выбор, конкретно он будет видеть товар нашего производителя И у него будет выбор э, купить нашего производителя, а не чужого В этом поддержка этого движения заключается с точки зрения нашего магазина А розглядаючи цей плакат, зверніть увагу на інтернет-адресу buy.zp.ua. на цьому сайті ви зможете не лише знайти всі новини про проект Купуй Запорізьке, але й отримати детальну інформацію про продукцію місцевих виробників. Окрім того, там ви зможете залишити свої коментарі щодо їхніх товарів. На сайті ви можете передивитися архів програми і переконатися, що місцеві виробники не тільки поповнюють місцевий бюджет. І забезпечують нас робочими місцями, а ще й виробляють продукцію високої якості, яка ні в чому не поступається якості привозного товару. Активну участь у проєкті Купуй Запорізьке бере спілка підприємців. Порада. Ідея міна проекту Купуй Запорізьке візникла. еще задолго до кризиса, когда мы обратили внимание на удручающую статистику снижения темпов производства в Запорожской области. Если до кризиса торговля развивалась достаточно динамично, то производство, в том числе и продуктов питания, любое производство, снижало темпы своего развития. И поэтому еще в 2007 году мы начали проект, который назвали «Содействие предпринимательству в сфере производства». И уже тогда мы начали говорить с областной городской властью о возможности подобных программ на местном уровне. Сегодня надо сказать, что и в городской программе поддержки предпринимательства, и в областной есть соответствующие разделы. Они так и называются поддержка местного товаропроизводителя. Хочу сказать о том, что этот проект и сегодняшний его этап – это только начало нашего большого дела, которое мы задумали вместе с областной и городской властью. На самом деле цель наша намного шире и больше, потому что мы хотим, чтобы в результате этого проекта как можно больше предпринимателей занялись именно производством. Мы хотим сделать так, чтобы как можно больше людей создавали рабочие места не только для себя, для своих семей, для людей, которые вокруг них. Мировая практика говорит о том, что э, малый и средний бизнес дает практически 70-80% валовый продукт. К сожалению, в Украине этот процент э, кое-где достигает 15-20, не более. Поэтому э, нам кажется, что благодаря таким проектам можно надеяться на то, что у нас наконец-то будет создан э, тот средний класс, о котором мы все говорим, и э, те люди, которые создают эти бизнесы, и которые які працюють в цих бізнесах, будуть мати достойний уровень життя. В нелегкі часи гасло «Допоможи собі сам отримує продовження, «Допоможи собі сам підтримуючи тих, хто поруч. Наша програма і далі буде розповідати вам про продукцію місцевих виробників і доводити, що обираючи запорізьке, ви робите правильний вибір.